Всем добрый день. То у нас было доброе утро, теперь добрый день. Так, ты выключись. Я забрала Даниэльку из школы. Вот, сейчас поедем за Рами. Баня у нас тут страдает, жарко ему. Всем доброе утро, всем привет. У нас сегодня четверг, 27 мая. Я навожу косметическую такую уборочку, просто убираю, значит, чтобы не валялось ничего, потому что пацаны переодевались, завтракали и так далее. Косметически такую уборочку навожу дома. Вот, это баня, вон там что-то грыз, надо убрать. И в 9:30 у меня работа, после 9:30, не знаю, посмотрю, как у меня там будет время, потому что в 11:45 мне нужно ехать на очередное родительское собрание, которые мне уже очень сильно надоели, все постоянные эти собрания. Я уже учительнице, классному руководителю сказала, говорю, господи, сколько можно заседать? Сколько можно заседать? Если бы мы там заседали, был бы от этого какой-то толк и помощь, то еще ладно. Говорю, ну то, что мы заседаем уже в течение, в каком Даниэль 4 класс, да, заканчивает в 5 уже переходит. Говорю, ничего не изменилось, как бы, ничего не изменилось. Если бы я не водила своего сына на дополнительные уроки, ну ничего абсолютно не изменилось. Я там понимаю, что они там предоставляют учительницу, предоставляют ему дополнительный час, там 2 часа, по-моему, или 3 даже. Учительница там его специально забирает, они занимаются. Это совершенно ничего не помогает, нам нету никакого сдвига. И опять же, я повторюсь, если бы я не водила детей к учительнице, да, за которую я, естественно, плачу деньги, то никакого бы сдвига и продвига не было бы у нас в учебе. Поэтому вот эти вот постоянные заседания, вот буквально месяц назад у нас было собрание, перед этим у нас тоже было собрание. И сейчас у нас опять собрание, если честно, я про него вообще забыла, она мне вчера прислала сообщение, то что в 11:45 я вообще про нее забыла. Ну, надоели, вот честно, вот надоели, честно, вот прям вот уже так надоели, боюсь так идти, потому что, знаете, так взбесят меня, и я прям начну молоть все подряд. Что-то мой вот авокадко вообще, вот я его пересадила, и вот он, ну, не пошло ему, не знаю, вообще не пошло ему. Что такое, не знаю. Вроде та же самая земля была. Что случилось? Ну, вот эти вот старые листики повысыхали. Вот эти вроде новые. И вроде ничего страшного. Ну, падают листики, я прям так дотрагиваюсь, падают листики. Не знаю, может быть, он отойдет все-таки. Надо полить. Хотя здесь уже кто-то поливал. Авокадо любит воду. Вот я заметила, что авокадо очень любит воду. Но столб такой хороший. Тут даже, видите, новые росточки. Ну, может быть, все будет хорошо, не знаю. Ну вот я уже на работе. Сейчас поставлю чайник. Не для чая, а для педикюра. Сейчас все подготовлю. Клиентка должна приехать в 9:30.
Ну так будет рабочее место. Так, время у нас вон сколько. Вот так. Хочется сделать очень полы. Они меня раздражают, наверное, каждый раз, когда это говорю полы. Но у меня и так, как говорится, скромненькое помещение. Но хочется, чтобы она была по максимуму обустроена, по максимуму, вот сколько я могу сделать, вложить в это помещение. Чтобы было по максимуму уютно, комфортно, более-менее современно, чтобы это выглядело хорошо, чисто, опрятно, ну и так далее, вы сами понимаете. Вот. Ну вот пока мне только вот этот пол меня просто вот грызет изнутри, но я надеюсь, что вскоре я смогу эту грусть, этот грызун, да, исправить, этого грызуна. Вот. Ну а потом дальше будем смотреть, что здесь можно еще улучшить. Но я вот думаю, если мы полы поменяем, то все вообще как бы изменится сразу. Изменится сразу все. Все, жду клиента. У меня пока есть еще работа. Нужно повыписать чеки. Я вчера забыла вечером. Ну, то, что я забыла, уже сил не было. Хотела уже домой, быстро побежала. Только продезинфицировала, все помыла. Вот этот закон. Хорошо, что я привыкла к этому правилу, к этому закону, что после себя, сразу после всех клиентов нужно все помыть, все простерилизовать, и тогда вы приходите утром на работу, у вас все чистенько, красивенько, и неважно, может быть, у вас там кто-то, ну, знаете, как зайдет без записи, бывает и такое, что вот кто-то позвонил, вот сейчас надо, вот, и вы уже заходите в свое помещение, и тут уже все готово, все чисто, все простерилизовано, вот, и вы сразу приступаете к работе. Ребята, это что-то с чем-то. Короче, я прихожу домой, захожу, смотрю, у меня что-то непонятное творится на полу. Я смотрю, мне здесь тоже непонятное, что творится. Но я поняла, знаете, если, наверное, кто-то в трубу залез. Сейчас, так как я перепугалась, вы можете понять по моему разговору, что у меня, ну, перепуг, стресс, так что не обращайте внимания, если я буду запинаться и не знать, как мне сказать, что не смогу связать 2-3 слова, вы должны уже привыкнуть. Если у меня есть какой-то там страх или стресс или еще что-то, то у меня такая неразборчивая речь, так что не судите строго, как говорится. Короче, я поняла, что, наверное, часто птицы залетают в трубу. У нас же труба высокая, вот, и часто птицы залетают в трубу, хотя у нас там решетка стоит, мы поставили решетку. Ну, я думаю, что-то, наверное, попало, не знаю, что случилось, и, короче, вот эта вот вся от камина, как она называется, сажа, да, сажа, которая внутри, она, короче, осыпалась сюда. Я так это и поняла. Потом дальше я захожу на кухню. Мне, кстати, нужно сейчас ехать в школу, и я не знаю, как это все это будет, потому что мне надо убирать. Я смотрю, какие-то капли. Я не понимаю, что это. И потом я слышу, что кто-то начинает у меня тут шурудеть. И я смотрю, это птица. Я не знаю, что это за птица. Я ее сфотографировала. Я вставлю обязательно фотографию. Сфотографировала мужу. Надо было, конечно, это заснять. Ну, как это все заснять, когда такой стрессняк. Короче, он начинает мне здесь летать, эта птица, по всей квартире. Я открыла эту дверь, чтобы он смог вылететь. Потом открыла здесь окно, открыла эту дверь. Он мне понасрал здесь, везде. Бедный, наверное, тоже от страха. Вот где он летал, он везде срал. Вот тут он сидел здесь. Везде. Вот представляете, что у меня сейчас творится в доме? Мне это придется сейчас все вымывать, с хлоркой тем более. Ну и, короче, он вылетел через вот эту дверь на балкон, и слава богу. Ну, вот такие вот дела. Я думаю, если бы я была дома, и все это произошло прямо на моих глазах, я бы еще больше испугалась, наверное, чем так. Так что лучше, лучше так, чем по-другому. Буду все убирать. Посмотрю сейчас, сколько времени. Я вообще хотела прийти, сейчас принять душ, переодеться и поехать в школу. Теперь я не знаю, что мне делать. Надо убирать это все.